То, что у них там апокалипсис, для нас так небольшая бытовуха. Ну, немного замело гаражи, ну, немного замело дорогу. Ничего, ничего. У нас зимой дороги такие, и погода такая, что уже ездовые академики встречаются. Обратите внимание, у нас даже гаражи и те оборудованы отопительными приборами типа буржуйка, типа водяное отопление и все прочее. Про это есть на канале. Ну, о чем говорить? Там ребята пошли по пути ЕГЭ образования. То есть угадали анкетки, получили должности. И, к сожалению, по этому же пути пошла и Россия. Лет через 30, когда вот это поколение с печными трубами в гаражах уйдет, я вас уверяю, у нас будет то же самое. У нас будет такой же апокалипсис примерно в это время. Но делов-то маленько намело снега. И чуть-чуть, была низкая температура. Сейчас перемена погоды, сейчас температуру отпустила. Но никто никуда никого не вызывает, ни МЧС, ни... В это время на дачах оборвало электричество, я на даче живу. Ну ладно, завел бензогенератор, у меня запас всегда есть. У меня есть бензогенератор, у меня есть запас бензина для него. Мы учились в советских школах. В советских школах были кружки, турпоходы. Мы зажигали костер с одной спички. Мы умели сделать печку из кирпичей, из подручных средств, выкопать ямку, в ней развести костер. То, что сейчас происходит у этих, рекомендации, как правильно плавить снег, рекомендации о том, что, оказывается, в мороз надо слить воду из отопления. Но это какой-то дебилизм для нас и откровение для них. Это то, к чему мы придем. Вы придете, ваше поколение молодых, когда уйдем мы. Приехала в гости дочка с парнем. Я при них зажег костер с одной спички. Мы были с другом моего возраста. И парень, вот прям он задал такой вопрос, поставивший нас в тупик. А что, разжечь костер с одной спички, это челлендж такой? Ну да, челлендж, парень. Улыбнулись мы. Но вообще в наше время это было другое слово. Это считалось круто. У нас зимой в кедах даже студенты не ходят.